Епископ Вениамин Милов. Письма из Владимира. Май 1938 года. Дорогой, борьба должна быть с помыслами уныния. Лично я всегда привык жить так. Полагался всюду волю Божию и, призывая на помощь Бога, никогда не выскакивал с мест жизни без указаний Божиих, проводимых в явь вехами обстоятельств жизненных. Когда где быть мне и служить становилось невозможным, я с таких мест поднимался и приискивал подходящее. До этого же часа страшился предупреждать обстоятельства и рваться в новые Палестины. Когда же недотерпливал и пытался по-своему устраиваться в жизни, то терпел непременно приболючие удары. Потому и на ваш проект внутреннее чувство мое подсказало мне применение обычного приема поведения – пождание обстоятельств. Теперь, если пришли дни печали, то необходимо принять их как от руки Божией. Надо поднимать очи выше людей и стоять пред правдой Божией. Не скорбеть нам нельзя, потому что вера скорбями должна выявить наше отношение к Богу, и скорби должны сыпаться учащеннее по мере усиления веры. Ведь все земное не подлинное сокровище для нас, христиан, а способ определения только нашей свободы воли. Когда мы сами не умеем закласть себя в жертвоприношение нашей свободы Богу, тогда сам Бог судьбами своими приходит нам на помощь и помогает повернуть к Нему внутреннее содержание испытанием. Таков источник неожиданных бед наших. С Богом же разве спорить можно? Нельзя. Потому, принимая совершающееся, вместо всяких домыслов о лучшем скажите: «Да будет Твоя святая воля, Господи, со мною и надо мною. Покоряюсь Тебе, научи потерпеть безропотно все, что Ты повелеваешь». Для человека часто отрезываются на земле все пути к человеческой взаимопомощи именно ради того, чтобы искушаемый человек напряг остатки веры и мужественно, с дерзновением устремился молитвою к Богу прямо без посредников. Вот пока то, что навертывается в душе моей по поводу развернувшихся у вас событий. Горе к вам могло прийти гораздо прежде, но Господь все щадил и теперь пощадит в той мере, в какой наша немощь не способна к чему-либо многострадальному. Среди бури Бог и просвет пошлет, ибо у Него и утешение ближе еще, чем суд правды. Поэтому не унывайте. По силе своей всегда я недостойный и молитвенно помню вас пред Богом. Дай, Господи, вам насколько-то возможно и полезно безболезненности в переживаниях. Благодарю вас за доброту ко мне. Господь да хранит вас.